Вкусного всем! Юйсян цэцзы означают баклажаны со вкусом рыбы. Хотя именно рыбы ни в рецепте, ни во вкусе вы не увидите. Просто набор специй для баклажан. Аналог специй, которые используют китайцы, а точнее жители провинции Сычуань, для приготовления рыбы. Но рыба ранее была дорогим удовольствием для большинства. И отсюда появился этот рецепт, который теперь является не только хитом этой провинции, но и всей китайской кухни. Кстати, сычуанская кухня – одна из древнейших в мире, дошедших до наших времен. Только летописные свидетельства датированы более чем тысячным годом до нашей эры. А если говорить о баклажанах, они в меру сладкие, в меру соленые и в меру острые. Именно в меру острое. в Китае, а особенно в Сычуане, они огни на острые. Но мы пожалеем ваши вкусовые рецепторы. О деталях выбора продуктов мы расскажем во время приготовления, а пока просто их перечислим нужны собственно баклажаны, кукурузный или картофельный крахмал, соль совсем немного, растительное масло для фритюра, сычуанский перец, чеснок и имбирь, китайскую кухню готовим без них никак, свиной фарш, для соуса нужен будет белый рисовый уксус, светлый и темный соевый соус, шаосинское рисовое вино, острая бобовая паста, к примеру табадзян или пиксиань, сахар, бульон, лучше мясной, а лучше куриный и зеленый лук для украшения. Первое, что мы должны сделать, приготовить баклажан. Выбирайте длинные невздутые плоды, в них семечки еще не созрели и не сожрали в кавычках плотную мякоть. Можно небольшие, лишь бы не круглые. Конечно, после удаления плодоножки нарезаем пластами, а пласты брусочками. Толщина 1,5-2 см. Затем брусочки нарезаем длиной около 5 см. Срезать или не срезать кожицу – дело вкуса, это не принципиально. Итак, все их нарежем. Затем в воде где-то полтора литра. Растворяем всю соль, она поможет удалить горечь из баклажан. И заливаем наши нарезанные брусочки. Накроем грузом и минут на 15 отставим. Грузом мне послужит тарелка и тот же кувшин, налитый водой. Для соуса смешаем бульон, кстати мы его готовим в прок. Это фюме, рецепт есть на нашем канале, очень удобное хранение и приготовление концентрированного бульона. Темный и светлый соевый соус, соотношение можете поменять. Если больше темного, то и готовое блюдо будет темнее. Сахар, Белый рисовый уксус. Кстати, рисовый уксус в Китае бывает и темным. Шасинское рисовое вино. Аналогов в других культурах нет. Своеобразное, ароматное, но очень алкогольно слабое. Можно заменить на полусухой херес, но будет не то. И, наконец, острую соевую пасту табадзян. Впрочем, можно, к примеру, использовать и корейскую острую соевую пасту. Тут важен острый привкус сои, хотя ценители определят разницу. И, конечно, все это перемешать. До полного растворения. Подготовим другие овощи. Имбирь нарежем на пластинки. Пластинки на полоски. А их измельчим на кубики. Имбирь тут, как вы понимаете, нужен свежий, а не сухой. Также измельчим чеснок. В этом блюде чеснок нужен именно нарезанный на мелкие кубики. Это важно. В китайской кухне таким мелочам удивляется огромное значение. Зеленый лук просто нарежем на мелкие колечки для эстетики. Китайцы большие эстеты. Пришло время вернуться к баклажанам. Горечь ушла в воду благодаря соли. Сольем жидкость и промоем их. Отбросим на сито, чтобы избавиться от лишней влаги. И минут через 5 начнем операцию панировка. У меня для этого специальные пакетики есть с зип-замком. Можно и обычный полиэтиленовый пакет, просто замотаете его затем. Насыпали туда баклажан порцию. Добавили крахмала немного. Потрусили. И вуаля, все брусочки покрыты тонким слоем крахмала. Ничего лишнего нагреем масло в сотейнике или фритюрнице. Температура не очень большая, около 180. Будем партиями жарить минуты 4-5. Жарить небольшими партиями. Иначе мы будем не жарить, а тушить. Температура фритюра упадет. А так как нам нужно, чтобы баклажаны сохранили форму, получили корочку и не стали как тряпочка, жарим понемногу поджарили, достали. Следующую партию на 4-5 минут. Поджаренные выкладываем на салфетки для удаления жира. И так пока все не поджарим. Переходим к соединению. У комфорки удалим рассекатель, огонь нужен будет самый большой. Ставим вок, огонь на максимум, наливаем масло. Лучше арахисовое или кунжутное. Но можно и оливковое. Оно нейтральное, в отличие от подсолнечного. Кисточкой распределим масло по всей плоскости вока. Кисточкой удобно. Но можно и ложкой или лопаткой по старинке. По китайской старинке. Ложек в китайской старинке, можно сказать, и не было. Масло нагрелось, пошел первый дымок, добавляем чеснок и имбирь. Помешивая, будем жарить минутку до появления запаха. Не дольше. В китайской кухне почти все жарится на огромном огне. Обязательно постоянно помешивая. В оправдании все это длится недолго. Появился запах чеснока и имбиря, добавляем фарш. Фарш, как правило, свиной или свиноговяжий. 50 на 50. Иногда вместо фарша добавляют нарезанными тонкими пластинками свиной подчеревок или грудинку. Добавляем сычуанский перец. Истолките его предварительно, если у вас целые зерна. Это слабоострый перец по сравнению с чили, но имеющий ни с чем не сравнимую цитрусовую нотку. И вяжущий вкус, который даже приводит к приятному онемению кончика языка ни на что не похож. Хотя, кстати, если его нет, не конец света. Кстати, если вы хотите совсем по-китайски, добавьте сейчас 3-4 сушеных перчика чили. Но тогда будет очень остро. Две минуты жарим и добавляем соус. Только прямо перед этим добавьте в него столовую ложку с горкой крахмала. И перемешайте, чтобы не было комочков. Можно было добавить его сразу на этапе приготовления, но все равно перемешать перед воком. Иначе крахмал выпадет в осадок. Добавили. Дали закипеть. И помешивая варим все это, пока не увидите, что жидкость стала загустевать. Как жидкое варенье. И добавляем баклажан. Аккуратно перемешиваем, чтобы не поломать и не помять их. Это займет где-то минуту-две. Выключаем огонь и даем настояться блюду с 5 минут. Юйсянь Цидзи, баклажаны со вкусом рыбы к вашему столу. Рыбы тут, конечно, нет, ну и ладно. Они, вероятно, вкуснее рыбы и точно одни из самых вкусных баклажанов в мире. Соль мы не добавляли, соленость была и в пасте, и в соевых соусах, и в бульоне. А получилось соленое, сладко-кисленькое, насыщенное китаем, я бы так сказал, и очень вкусное блюдо легкая острота, хотя если хотите совсем аутентично по сычуански, увеличьте пасту в два раза и добавьте сушеный перец чили. Подают как правило как закуску, но можно и с рисом и с лапшой, а можно и вообще еле теплую, она играет тогда совсем новыми красками. Приятного аппетита или мань -ман -ши, что означает кушайте медленно, то есть с наслаждением. А вам спасибо за подписку, кто не успел может сделать это сейчас. Ждем вас к нам в гости и будьте здоровы!